Всем привет! У тех, кто установил macOS по моим или другим роликам, случалась такая проблема. Звук из динамика звучит не очень громко. Если на некоторых колонках можно просто подкрутить регулятор на спинке, то у динамиков подешевле этого сделать не получится. К сожалению, простым обновлением драйверов эту проблему решить у меня так и не удалось. Надеюсь на вашу помощь в комментариях. Однако увеличить громкость все же можно, с помощью различных приложений. Например, вот такого. Называется Sound Booster. На сайте присутствует платная с расширенным функционалом и бесплатная версия, которую сегодня мы и рассмотрим. После установки и выдачи разрешения приложению в списке звуковых устройств появится еще одно. Также в верхней панели появится значок, в котором можно включить усилитель и зайти в настройки. Посмотреть расширенные настройки по управлению громкостью, а также эквалайзер. Доступны, правда, только в платной версии. Но вот немножко прибавить громкости мы можем и в этой. Для этого заходим в настройки, дополнительно, убираем предохранитель, а в устройстве воспроизведения выбираем наш выход. Далее в основных включаем ползунок и передвигаем регулятор. Колонок этот рубеж может доходить до 70%, а для встроенных динамиков не рекомендуется поднимать выше 25%. Иначе появляются скрипы и артефакты в звучании, исправить которые и немного подработать звук можно с помощью эквалайзера. А для этого скачиваем вторую программу EQ Mac. Она бесплатная, имеет минималистичный дизайн, а также кроме обычного еще и расширенный эквалайзер. Это не совсем, конечно, панацея, но все же. Если кто-то еще знает, как можно справиться с проблемой тихого звука, напишите в комментариях. Думаю, многие будут благодарны.